Каждый раз, когда мы оказываемся в Таиланде, моя жена любит наполнять холодильник вот такими вот баночками. Весь холодильник этим заставлен. Что по 15, даже с халогеном по 15, по 16 бат стоит. Это уже подороже, по 25, по-моему. Но зато неплохо так утром просыпаешься, лезешь в холодильник и выбираешь по душе, что тебе нравится.